захвачен. Сипан Бундера. вот у меня очень много э, генералов, э, которые им по 80, по 90 лет, я тебя могу с ними состыковать, которые очень тоже много чего. Я спрашиваю, вы слышали о Степана Бандере? И ты вот движением Паркер в данный момент, я вот что Я просто не считаю Степана Бандера героем. А что это любезно ее не считаешь? Четыре объясняю. года сидел в тюрьме в Зальшхаузе. Подожди, два брата Васлен подожди, у вас человек. два брата Степана Бандеры были убиты в Освенциме. Два родных брата. Сам Жадзлау не сидел 4 года. Даже одно Это... Дорогой мой, я херсонец. Они, читайте, они вы думаете свои дедушек, что про 80 лет. У меня есть человек в организации, который был на встрече на Эльбе, Козловский э, сын, ему 91 год, он участвует в встрече на Эльбе, он никогда не выступал против тех или иных, он всегда был, так сказать, э, он прошел войну, он живет. Там сейчас, и он сейчас, и он, не выступал против никаких, он знал, говорит, я знаю, что два братья. Зачем это? Вы думаете какую-то? Вот такие люди, вот они. Вы думаете. Поддельную выведу. Это на ночь. Это на ночь. Поддельная выведу. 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 Поддельная Я Поддельная выведу. Поддельная выведу. Поддельная выведу. Поддельная выведу. Поддельная выведу. Поддельная Não, Ну, посидиться все... там. Вчора волноваха, сьогодні Маріуполь, а завтра Херсон. Не будь байдужим. Байдужість вбиває. Стань захисником батьківщини. Вступай до добровольчого українського корпусу. Стань добровольцем! Допоможи побратимам боронити нашу країну. Стань волонтером. Ним має бути кожен. В єдності наша сила. В єдності наша перемога.